tearing out pieces of me to replace the broken pieces of you. Tearing out pieces of me. Всем привет, меня зовут Ксюша, и это мой самый первый влог. И меня вдохновило на этот влог мое новое путешествие, в которое я отправляюсь уже через 3 дня. У меня есть собака, и я планирую оставить ее со своей сестрой, чтобы она ее кормила, гуляла. Его зовут Чарли, кстати. Чарли, передай всем привет. Путешествие достаточно короткое, поэтому в такие путешествия я не беру собаку. Да и вообще, на самом деле, сколько путешествий было за всю мою жизнь. Чарли я никогда не брала с собой, ему уже 5 лет. Но в этом году я купила ему переноску, мы даже поставили ему чип для того, чтобы вместе летать за границу и в другие города. Это будет мой первый опыт, но когда-нибудь я обязательно это сделаю и поделюсь с вами. Чарли, ты готов отправиться в путешествие? Пошел собирать чемодан. Я очень люблю вести дневники, писать трекеры привычек, и недавно купила себе вот такую карту. Это, наверное, даже не карта, это календарь, на котором можно отмечать какие-то важные дела. Обычно я все это делаю в телефоне, но почему-то решила вернуться в такие школьные времена, когда еще не было популярно заполнять заметки на телефоне, и все писалось от руки, и меня это очень сильно вдохновило. И в этом календаре я отметила день, в который как раз я отправляюсь в путешествие. Я долго думала, сказать, куда я лечу или нет, или оставить это интригой, потому что привыкла вести сторис в соцсетях как блогер, а там важно сохранить интригу до последнего, чтобы сохранить охваты. Но здесь, наверное, все-таки стоит сразу рассказать, что это путешествие на Байкал, потому что это оставит сразу тех людей, которые захотят досмотреть до конца. Ну и, в принципе, я надеюсь, что все захотят досмотреть до конца, потому что показывать свою жизнь, это на самом деле очень интересно. И вот он, тот самый день, 15 февраля, когда мы летим в путешествие на Байкал. Это первое такое осознанное путешествие будет по России, несмотря на то, что я была уже в Санкт-Петербурге, в Москве, в Ярославле и в каких-то других городах. Кстати, была также в Крыму, мы ездили туда на машине. Но чтобы прям вот полететь осознанно в путешествие на самолете по России, такого еще не было. Поэтому я надеюсь, что Байкал меня вдохновит и подарит мне новые впечатления и, возможно, вдохновит на дальнейшее путешествие по России. Его порода той-терьер. И он очень и очень умный мальчик, знает очень много команд. Когда-нибудь вам покажу. Алиса, какая погода в Иркутске 16 февраля? 16 февраля в Иркутске -11, снег. Я-то узнала, что в те даты, когда мы летим в Иркутск, когда мы летим на Байкал, именно в день, когда у нас забронирована экскурсия, будет снег. И для того, чтобы увидеть чистый лед Байкала, важно, чтобы была солнечная погода и желательно накануне, чтобы был ветер, чтобы он сдул весь предыдущий снег. Поэтому ехать на Байкал со снегом не очень хорошая идея, тем более в те дни, которые мы там будем, там еще и будет до -30. Поэтому я немного расстроилась. И сейчас думаю, что мы можем сделать, либо рисковать и рассчитывать на удачу и лететь, либо все-таки попробовать перенести даты, при том, что у меня уже забронирована и квартира, у меня уже и тур забронирован. В общем, сейчас буду думать, как сделать. В общем, я долго не могла прийти к решению разумным путем, проанализировала всю погоду на эту неделю и на следующую, и решила сделать расклад на Таро, для того, чтобы узнать исход события, вообще посмотреть, что я буду чувствовать от поездки, которая совершится вот буквально через 2 дня мы должны лететь, и как я буду себя чувствовать от поездки, если я перенесу ее на неделю вперед. Но в целом хотела бы вам показать, что получилось.
Карты говорят, что если я поеду все-таки 15 февраля, через 2 дня, то в целом я получу огромное удовольствие от поездки, буду очень много веселиться, радоваться. А если я все-таки перенесу поездку на 23 февраля, то есть на следующую неделю, то как будто бы здесь такое состояние, возможно, даже здесь будет больше снега, хотя по прогнозу я его не вижу, но вот эта карта выпадает на 23 февраля уже 2-й раз, то есть такая карта бедных, брошенных, нищих людей, которые скитаются, не могут найти себе место. Ну и вот эти 2 карты тоже вообще не очень приятные. 10 мечей говорит о конкретном каком-то таком плохом состоянии. Возможно, даже и вообще заболеть могу. И вообще поездка тогда отменится или перенесется. Вот. Ну и совет карт говорит о том, что пока не стоит принимать никаких решений. Да, меня метает в разные стороны, но как будто бы стоит все оставить так, как есть, и положиться на удачу. Колесо фортуны говорит о том, что, возможно, все действительно пройдет более удачливо, чем я думаю. И вот эта погода на 16 февраля, когда у нас забронирован тур, она действительно, это один из снежных дней по сравнению с предыдущими днями. То есть снега практически нет нигде, только в этот день, когда у нас забронирована экскурсия. И почему-то именно в этот день у нас будет идти снег. В общем, не знаю, еще подумаю и приму решение, но пока что склоняюсь все-таки на то, чтобы оставить все как есть. Я живу в Барнауле, и у нас нет прямых рейсов в Иркутск, поэтому мы будем вылетать с города Новосибирск. И только что мне пришло сообщение от МЧС, что в ближайшие 2 дня, как раз когда у нас вылет, ожидаются порывы ветра до 30 метров в секунду и гололед на трассе. Поэтому как будто бы все против этой поездки. Но я надеюсь, что все-таки все состоится. Сегодня у нас 14 февраля, завтра уже вылетаем в Иркутск. 1 день до поездки. И за счет праздника решила сегодня устроить немного красоты. Заказала вот такие воздушные шарики в форме сердечка и хотела бы украсить комнату к приезду моего мужчины. Ну, как-то вот так получилось. Романтично, без излишеств. Чарли уже мечтает полопать все эти шарики, я вижу по его глазам, потому что это его любимая игрушка. Но ничего, Чарли, завтра уедем, и у тебя будет чем развлечься с моей сестрой. На самом деле, сегодня с утра мой мужчина тоже сделал мне подарок, заказал маленький тортик, я еще его не открывала. Наверняка там какая-то романтичная надпись, и хотела бы открыть его вместе с вами и посмотреть, что там написано. Блин, это супер романтично, я даже немного прослезилась, несмотря на то, что мы уже более 5 лет вместе. Делать такие приятные сюрпризы, подарки друг другу, по-моему, это очень романтично и сближает вас и создает какую-то новую нотку романтики. На улице и правда сильный ветер, но я надеюсь, это не помешает нашему завтрашнему вылету. Мы уже собрали вещи, багажа не так много, потому что едем всего на 3 дня. Взяла самые теплые вещи, шапка, несколько пар варежек, теплые штаны, свитер. Естественно, все то, что пригодится в путешествии, согреет на холодном Байкале. Доброе утро. Мы выехали в Новосибирск. Ехать нам примерно, наверное, часа 4, может быть 5.
должны приехать вовремя. Мы приехали в Новосибирск, в аэропорт. Уже через 2 часа вылетим. В Иркутск. Ждем такси и едем заселяться в квартиру. Завтра с утра уже выезжаем на Ольхон. Такая квартира. Небольшая студия. На несколько дней прекрасно, отлично. У нас такая ситуация. Виталя забыл в машине шапку. Машина осталась в Новосибирске. Поэтому мы сейчас пойдем в ближайший торговый центр, чтобы купить шапку. Иначе на Байкале зимой без шапки будет очень холодно. Забыл шапку, пришел приобрести ее. Я думаю, будет здорово ее разыграть. Кто, конечно же, досмотрит этот влог до конца. Мы разыграем вот эту замечательную шапку со спортмастера. У тебя какой-то лишай уже на лбу. Ну ничего, нормально. 274 рубля. Так что, ребят, мы с Ксюшей распишемся на ней. И можете потом продать ее. В принципе, на аукционе, я думаю, задорого уйдет. Зашли в магазин, купили немного продуктов. Купила мои любимые конфеты из манго. Ну и кое-что на завтрак, так как завтра уже выезжаем очень и очень рано. Распаковка! Все. Пару слов. Я вижу препятствие. Какая? Так я тебя и спрашиваю, какое? Если ты не знала, это сериал «Кармелита», сериал вообще детства моего, да и юношества наших родителей. Вот. Насчитываться серий там бесконечно, по-моему. Время 6 утра. Мы собираемся на нашу поездку на Ольхон. Поэтому сейчас уже будем выезжать. Никого не знаю. Где у нас порядка 300 километров. Ну да, это реально 35 секунд. Мы приехали на завтрак. Двигаемся уже, наверное, часа 2 в пути. Погода прекрасная, на улице очень тепло, но идет снег. Это очень плохо, и я все-таки надеюсь, что мы найдем красивые места, где не будет снега по счастливому случаю, либо мы как-то его расчистим. Поэтому будем надеяться. Шапка на месте. Тебе идет деревня. Классная. Ну, пару слов. Поспала маленько? Да, что сказать, едем, пока едем. Супер. Монгольские. Коровы какие, видите, они как подшерсток. Они становятся такие кудрявые.
В общем, ребят, смотрите. Это что-то ужасно сильное. Я тоже решила прокатиться, хоть и сильный ветер, но красивые фото никто не отменял. Рада, что погода стала лучше и не только обещание прогнозе, поэтому супер. Это самое инстаграмное. Ой, мама дорогая, вот мы вышли из воды. Ну что, ребятки, вот у нас солнышко появилось наконец-то. Мы затронули все части природной истории. В общем, ветер, без солнца, с солнцем. В общем, находимся сейчас на острове, нелюдном острове, где шаманы, буряты ставили, как сказать правильно? Я не слушаю. Молодец. В общем, поставили свой такой белый купол, где они, в общем, шаманили. Вот. Очень интересное, красивое место. Буквально ветер дует 30 метров в секунду. Но мы зашли за гору, и здесь вообще просто безветренно. В общем, погода класс, настроение прекрасное, просто красиво. Да, едем дальше. Байкала. Сейчас все покажу. Виталя бурит себе стопочку. Отлично. Ерместер, я жду вас в директ, также на ютубе, обращайтесь. В общем, качественно. Ну что, поближе и погнали! Ура! Как сказали нам гиды, мы сломали прогноз погоды, ребята! Прогноз Таро работает, да не прогноз погоды. Поэтому... Вот, поэтому солнышко, ура! Ах, егеречек пошел. Давай, допивай до конца.
Это мы в Дубае. Я тут сейчас отдыхаем. Мы приехали на остров Альхон для того, чтобы пообедать. И у нас тут загадка, на которую как раз-таки мы можем разыграть шапку. Те, кто отгадает. Виталь, загадка, давай от тебя. Загадка. Получается, у каждого дома есть отверстие Вот такого. в виде квадрата. Ага, у каждого забора, Вот. у каждого. Даже эта загадка загадывалась, что, где, когда, кто, что, где, зачем. Вот. Никто не отгадал. Никто не отгадал. В общем, ваш ответ на этот вопрос, Для чего на эту загадку. делают местные жители острова Альхон вот такие квадратные Именно отверстия? здесь, только здесь, больше нигде такого нету. В общем, только здесь. Для чего и зачем? Почему? Да, Это кто главный даст вопрос. правильный ответ в комментариях. Вот этот главный Трофей. приз. Трофей. Решили взять ленточку на подношение шаманам. Здесь есть описание. Синий — это желание сокровенное, зеленый — цвет здоровья, красный — на любовь, желтый — финансовое благополучие, белый — благодарность за все, что есть, и все, что есть, умножится. Я взяла белую ленточку. Вот, сейчас поедем на вот это место. Я шапку нашла. С нерпами ручной работы, между прочим. Смотрите, какие милые, с мордочками. Очень прекрасно. Тебе надо померить. Давайте я померю. Ну, жаль, что мы не нашли ее вчера. Да, я немножечко сейчас расстроился. Вот. Приехали на скалу Шаманка. Остров Альхон. Такая здесь открытая большая местность, красивые горы. Достал? Как тут все отмерено? Загадала? Загадывай. Загадала желание. Ну, кстати, ну, тоже В общем, мы решили дойти вон до тех торосов, как правильно. У нас есть всего лишь 10 минут, поэтому мы бежим. Интереснее всего мы будем подниматься обратно, потому что здесь очень резкий склон. Но я очень хочу их увидеть поближе, потому что они безумно красивые. Погнали! Обалдеть! Мы почти дошли. Я сейчас вам покажу. Это очень красиво. Вау! Они огромные. Огромные куски льда. Такой звук. Очень страшный. Ребята. К себе. Вот такие просто куски льда огромные. Это очень красиво смотрится. Возможно, даже на камеру не так сочно, как вживую. Ну все. Дорога обратно не такая уже радужная. Мама дорогая. Ну, красота. Стоит, видимо, докинуться. Солнышко. Как я ему сегодня была рада. Еще вот такой путь впереди. Очень высоко, очень. Мы
Мы приехали еще раз покататься на коньках. У нас нет ветра, закат, потрясающий красивый закат, тишина, красивый чистый лед. И коньки, катаемся на коньках по красивейшему, чистейшему байкальскому льду. Растворюсь, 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 растворюсь. Растворюсь в этих красках дня. Развенчаю миф про тебя и про себя. И пусть все нелегко и как-то рвано. Ну что, заканчивается наш вечер, день на Байкале. Сейчас уже будем возвращаться домой, в Иркутск. Хотели бы пожелать вам посетить это красивое место, загадать желание у шаманов, попросить то, что вы хотите. Обязательно. Ну и просто кайфануть. Да что, ребят, кайфуйте, жизнь одна. Склоняться по пятам и тут, и там, по чердакам, по городу, столице, напиться и, как говорится, быть вечно молодым и вечно пьяным, быть одиноким, одиноким и странным. Где же ты, где же ты, где же ты, моя? Где же ты, где же ты, где же ты, моя? Дождь на окнах рисует, напоминая о твоих поцелуях. Немножко ужало. Закрой дверь. Что, нету никого? Закрой дверь. Так не могу, помоги. Нет. Что, пойдем? День второй на Байкале. Зашли позавтракать и решили сегодня отправиться в Листвянку. Посмотреть, что там. И в целом поставить галочку на этом месте, потому что все туристы в основном едут туда. Сегодня на улице намного холоднее, чем вчера, по крайней мере, по погоде. Термометр показывает минус 25, но хочу сказать, что у нас на Алтае минус 25 ощущается намного холоднее. Я не знаю, с чем это связано, хотя здесь вроде и влажность выше, но как будто бы не так холодно, не мерзнут руки, пока иду снимаю, хотя есть ветер. По крайней мере, кажется, что в целом вполне себе нормально. Поэтому пошли на остановку, решили добраться до Листвянки собственным ходом на маршрутке и поедем смотреть. А я все над ними смеялась. Плов, говядина. Ну что, вот мы и дома. Завтра уже выезжаем в аэропорт и полетим домой. Сегодня гуляли по Листвянке. Не скажу, что нас особо впечатлило. Такой небольшой поселок, место, где река Ангара впадает в Байкал. Можно, конечно, покататься на коньках, посмотреть ледяные скульптуры, купить различного рода рыбу, сходить в разные музеи. Но в целом это не нужно так много времени. Поэтому мы немного погуляли, посмотрели все и купили какие-то сувениры, рыбу и поехали домой. Поэтому сейчас отдыхаем, пробуем разные закуски местные и завтра уже планируем с утра отправиться в путь домой. Просто пойду с тобой. Солнце, солнце, помоги мне, и я буду
тебя ждать. Рыбка моя. Ой.